Нет, это я точно говорю. Ты знаешь, Мамбер, а я вообще решил не жениться. В смысле, замуж не выходить. Вообще, кто это придумал, что обязательно надо кого-то любить? Это все воображение. Одной спокойней, правильно? Вон, хочу пряники ем, хочу халву. Я мят не уважаю. После них может потом зубы не чистить.